Я много видела бойцов. Знаю, как бы патриотически настроенных, не патриотически настроенных бойцов, которые пришли в армию, потому что зарплата нет, работы а, разных. Но а, я видела также больных а, людей, которые посещают гемодиализ. Они считают себя инвалидами. Для меня Никита герой. Вот именно его его самоотверженность, его желание защищать свою родину, несмотря ни на что. То есть он не считает себя больным. Он, если надо, согласен ехать в Мариуполь, просит, чтобы в Мариуполе договорились за гемодиализ, ему согласен быть там. То есть на любом месте, с любыми вещами, с которыми я с ним сталкиваюсь, ну, он во всем как бы удивителен. После гемодиализа я сразу приезжаю домой, переодеваюсь, беру свои вещи и приезжаю сюда. Сразу за тренировка, и все, и выхожу на пост. Зачем сидеть дома, если я могу это делать? Я не могу сидеть дома, когда в моей стране такая беда. Не могу. Но я себе не прощу это. Парни на передовой, мы здесь, мы их тыл, надежный тыл. Я делаю то, что я могу. Я просился поехать в АТО, меня не взяли. Я писал в батальон Донбасс, меня не взяли. Я ходил в военкомат, меня тоже не взяли. Я пришел сюда. И это тоже служба. Полгода. Полгода два раза в неделю я сюда выезжаю на сутки, заступаю. И это честь каждого мужчины, каждого настоящего мужчины. Поэтому для меня это не сложно, это моя работа. Я за детей здесь стою, за нашу Вот Этот кусочек земли это мой, наш. Все Почему мы должны отдавать это врагу? Мы будем биться до последнего. и будем стоять здесь. И не пропустим его за короче.